Вісім будинків пошкоджено в результаті ракетного удару по Одесі 14 серпня. Про це повідомили в Одеській міськраді. За попередньою інформацією вибито 31 вікно в 19 квартирах. квартирах. На кухні сиділи. воно прилетіло. Я не встигла просто зреагувати. Просто муж дивиться на мене і говорить: все добре. Ну, у нас, гарні, вилетіли окна. Просто это, оно же не реагируешь сразу. Успеваешь только читать, что летит. А знать местность, куда оно летит, мы уже не знаем. Два окна у нас, у нас оно первое получается, как волна пошла, первый окна с улицы. Полетели сквозные, но нам вчера пришли, объяснили, куда подать, подойти, что делать, что писать, какие документы. С этими документами уже будем работать. Все находились в комнате, у нас пять человек. Все. Дедушка старый, он духа не мой Потом уже дед такой. Дед ну, тоже почувствовал, потому что звук хороший был. Два окна вылетело. Одно пластиковое целое, два стеклянных, как бы, ну, старые еще. Типа вылетали. С полок а там все это. Ну, все. слава Богу, ничего такого. Серьезного ничего. Нагадаємо, 14 серпня армія Росії атакувала Одесу балістичною ракетою. Ціллю стала припортова інфраструктура, повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. В результаті атаки поранень зазнав, водій зерновозу та одна зі співробітниць порту.